Дальше продолжаем. Дальше у нас Wildfire. Ну, то есть Toyota Alphard, можно сказать, второго поколения. Это уже которое идет от 8-го года. Вот это, кстати говоря, тоже 8-го года именно этот Alphard. Точнее, Wildfire. Toyota Wildfire. Куплен, по-моему, он был за 615. Классный аппарат. Уже совсем по-другому все сделано. По салону, сидушки. Здесь у нас телевизор. На каждого пассажира, соответственно, климат-контроль отдельный. Вот, сзади уже сиденья немножечко иные. Ну, здесь стандартно подлокотник. Ну, вот здесь появился такой подстаканник приятный. Вот, здесь у нас пультик, соответственно, для аудиосистемы. Садим за руль. Посмотрим, что у нас тут. Так, электродверей здесь нету. Здесь у нас, получается, они вручную, но зато здесь уже нету ключа. Аккумулятор сел в машину, поэтому, к сожалению, завести не удастся, возможно. Вот такой руль тойотовский, похож на Camry, да, по-моему, этот руль. Вот, здесь такая панель приборов, магнитола та же самая, ну, соответственно, бардачок один, здесь еще один мини-бардачок. Здесь как-то все сделано более уютно. Немножечко, да. Тут сидишь как в седане. Вот тут посадка как в седане. Прям, ну, как-то места больше, что ли. Места больше и как-то поуютней, чем в предыдущем. Да, однозначно. Вот этот повеселее Alphard уже идет. Вот они кнопки, точно я забыл, смотрите. Чтобы двери открывать и багажник, у нас вот тут наверху кнопочка нажимаешь, и, соответственно, правая дверь или левая открывается. Вот, кстати, ну так прикольно, удобно сделано. Удобно. Магнитола уже более-менее современная с UX. Сейчас давайте внешний вид заценим машинки. Жалко, завести не получится. Аккумулятор мертвый. Вот такой вот красавец. Мордочка, да, у него прям уже такая иначе смотрится. По кругу пройдем, посмотрим его весь. Вот такой мужчина. V6. Ну здесь, соответственно, по-моему, 3.5. У них идут моторы 2.4 и 3.5. Если у предыдущего шли 2.4 и 3, то тут уже пошли 3.5. То есть он уже помощнее, пободрее. Так, ребят, ну и пройдемся по парковке. Общий вид такой снимем. Тут в Гаграх достаточно все серьезно, расстраивается. Тут будет офис полноценный. Там у нас дальше зона разгрузки. Вот, кстати, X-Trail, вот этот вот человек взял за 320, по-моему. Пробег что-то в районе 50 или 60. Ключ не взял. 50-60 пробег, ребят. 2002 год у машины. Просто лютое состояние. Очень сохранившийся. X-Trail, кстати, доступные машинки такие. Один из доступных кроссоверов. Такой прямой конкурент Форестеру, потому что этот уже и повыше, и места гораздо больше, Форестер все-таки меньше. Здесь у нас кожаный салон. Торпеда там в середине, как обычно. Ничего не видно, да? Так. Ладно. Резина хорошая, кстати. Резина хорошая. Так, дальше. Что у нас? Цельсиор, Alphard. Где чей, ребят? Узнавайте. Потому что машин очень много, честно говоря. Я вообще не в состоянии обойти каждую машину заснять, показать, рассказать. Ну, это просто надо весь день полностью на это убить, а времени и так не хватает. Вот эта РС-ка продается, кстати. Все машины, которые вы здесь видите, вас заинтересовали, если какие-то машины, заходите по ссылочке под видео в нашу группу. И в группе, соответственно, смотрите, есть там эта машина или ее нету. Если она есть, значит, соответственно, что? Соответственно, ее можно купить. Там будет написан и год выпуска, и комплектация, и состояние, все фотографии по машине там тоже будут. Ну и цена, соответственно, да. То есть перевод аукционного листа. Вся информация хранится там. Можете зайти в эту группу,
прекрасненько посмотреть ее, выбрать там из тех машин, что вам что-то понравилось, может быть, в группе. Набирайте в WhatsApp или звоните. Ну а дальше уже дело техники. Там мы уже все расскажем. Это интересная какая-то машинка пришла, честно не знаю даже, как она называется. Сейчас посмотрим. У нее такая дверь, одна общая для передних пассажиров и для задних. На самом деле машинка классная, удобная. Раз получается, два. То есть вы садитесь с этой двери вперед и назад. И причем она не открывается, она съезжает. Слайд-дверь. Это у нас Toyota Porte. Классная машинка. Уверен, что стоит она 1200 с копейками. Ну, такой, можно сказать, полноценный седан за недорого. Очень недорого наверняка. По статистике можно посмотреть, сколько стоит та или иная машина. Для этого на нашем канале, вот тут вы должны зайти в видео, поискать, как смотреть цены на автомобили. И там есть видеоинструкция полностью. По этой видеоинструкции вы можете залезть и посмотреть на цену любой машины. То есть прицениться, понять, что можно себе позволить. Дальше у нас Mark X Zio. Он, кстати, вот этот Zio в продаже сейчас, насколько помню. Вот, по ценнику, опять же, ищите в группе ВКонтакте, либо ссылки в описании под видео. Вот такой вот Zio. Очень интересная машина. То есть он полноценный 7-местный универсал. То есть у него есть третий ряд, либо как багажник, либо как третий ряд. Вот. Мотор 2.4 бывает, полный привод бывает передний привод, с кнопки, кстати, заводится. Пожалуйста, завелся с полоборота. Toyota. О, смотрите, какая здесь штука классная. Такая стрелочка. Стрелочка, смотрите. Оп, оп. Классно, да? Оп, оп. В общем. А здесь у нас температура, соответственно. Включил. Так. Сейчас мы выключим. Вот. И он потух сразу. Ну да, вот видите, стрелочка скотчена. Это скорость вентилятора, да? Да. А у X жесткий диск сразу есть в машине. Выключим. Места предостаточно. Получается, вот тут у нас, ну он не 7-местный, да, он 6-местный, да, немножко оговорился. То есть спереди 2, сзади на втором ряду 2 и третий ряд у нас тоже, соответственно, 2 места. А здесь вот знаменитая люстра, как в марках иксовых. Это такая своя люстра, соответственно, она у нас вот так вот светится. Чуть-чуть видно, но ночью было хорошо видно. Классно. Вот. Коробка автомат, все включается. Задний, передний. Лампочка горит, я так думаю, из-за открытых дверей. Да, когда включаем задние, двери открыты. Поэтому у нас и лампочка горит. Так что не переживаем, это не ошибка. Такой бардачок, комплект документов, все есть. Так, дальше идем. Руль очень легкий руль. Прям как на Приоре примерно. На Приоре очень легкий руль. Кто ездил, знает. Такой прям чик-чик. Покажем задний ряд. Вот такие сидушки. Оп. Ну, тут какие-то вещи переезжали, машинки с собой перевезли. Вот такой вот Zio забирайте. Ссылочка в описании, как я сказал. Не хочет закрываться с открытой дверью. Так, берем. Теперь закрылся. Так, ну и последний номер у нас. Давайте еще походим по стоянке. Вот они, мини-куперы. У нас очень много мини-куперов, фитов в наличии сейчас прям предостаточно. Вот у нас. Ну, тут ценник, не обращайте внимания, тут цены, которые на машинах, на некоторых они дешевле написаны, ну потому что здесь цена без растаможки, без документов получается. Вот. Вот этот фит только пришел. Цены на машины будут в группе. Вот этот тоже свежий пришел.
У нас получается синий, серый, белый. Вон Тиды 3 штуки стоят у нас. Эти мини-куперы все на продажу. Далее, вот эта серебристая Тида на продажу. Вот эта синенькая, классная, она достаточно свежая, у нее 8-й год, тоже классная машинка. Вот эта тоже на продажу, 5-й год. BMW, кстати, вот это на продажу, на механике. Там Данил на нее обзор снимал. Так, дальше пройдемся. Тут мы уже с вами в начале были. Вот от этой из Тима, по-моему, у меня еще ключ 438. Да, и вот сейчас мы еще ее обследуем. О, здесь магнитула отсутствует, да? Зато есть какой-то радиоконтролер. Интересная штука. Так, чем удобны эти автобусы? Тем, что можно раз и просто пересесть с пассажирского на водительское. Так, а где у нас кнопка старта? Кнопка старта у нас слева. Интересно. Оп. Все отлично завелась, засияла, заморгала. Так все это выглядит. Ну да, я так понимаю, это радио, погода, какие-то здесь непонятные часы. Сзади очень уютный салон. Я вам скажу, даже здесь как-то покомфортнее, чем в Альфарде. Покомфортнее. Так, залезем, вылезем с той же стороны. Оп. Оп. Катакомбы автомобильные. Дверь автоматическая. Вот такой уютный задний ряд, как дома. Ковер. Реально ковер как дома. Шторочки как дома, такие прям тоже уютненькие. Подсветочка. Блин, машинка такая прям. Лакшери. Лакшери машинка. Но это продано, насколько помню, это уже с клиента. Дергаем. Все закрылось. Ну, стиму такую примерно можно взять в районе 320 где-то плюс-минус. Ориентировочная такая цена у меня. Офигенный универсал. Просто офигенный. Еще можно вот так играться. Так, берем, оп. Я уже закрыл, получается, открыл. Вот так. Также с расстояния раз, зажал и закрыл. Все, машинка закрыта. Так, дальше сейчас еще пойдем с вами. Кто-то может узнает знакомые машины. Вот этот фит в продаже 7-й год. Тоже классный. Фиты очень хорошие машины, доступные. Полноценный четырехместник, можно сказать. Четвером можно сидеть спокойно, комфортно. Эльгрант. По-моему, он на продаже, кстати, да. Вот этот Эльгрант на продаже, насколько помню. Должен быть. Может и нет, может ошибаюсь. Еще раз вам говорю, последний раз, запоминайте. Все машины, если у вас есть вопросы по каким-то конкретным машинам, вы просто заходите в нашу группу ВКонтакте, и там все актуально. Потому что каждый день появляются новые машины, бывает к нам на продажу что-то выставляют. То есть человек накатался, допустим, хочет продать. Ну, вот этот Subaru 320 продается, кстати. Вот, человек накатался, вот этот Beetle продается. Человек накатался, говорю, и, соответственно, все, хочет продать машину. Приезжает к нам и оставляет здесь, и мы уже занимаемся продажей. Вот этот вот фит продажи. В общем, машин достаточно много в наличии на продажу свободных. Вот этот тоже желтенький, очень желтый фитпук прям люто идет. Отлично смотрится. 6-й год, 100 тысяч пробег всего машины, 107.
А вот площадка новая для выгрузки. Все как у людей, все цивильно. Ну, тут, соответственно, скоро будет уже авторынок, наверное. В Абхазии. Местные жители будут разбирать машины. Ну все, ребят, в принципе, все, заканчиваю. Кому что интересно, пишите, звоните, набирайте. Вот, приезжайте. Все подскажем, поможем приобрести автомобиль, все сделаем. Чики-пуки.